не сидел сложа руки. Напомню ему о нашем уговоре. Вижу, тебе сопутствует успех, мертвец. Дурф тебя явно больше не потревожит. Ха, я велел швырнуть его в лаву. Он, конечно, вернется, но путь назад ему не понравится. Кстати, о путях. Ты обещал помочь мне в странствиях, когда вернешь себе плавильню. Разве? То говорил прежний я. Жалкий одиночка в осыпающемся доме. Но та не мертвец. Глава плавильни Хели, мастер канатов, не дает никаких обещаний. Берегись, уловок этой твари! Тебе пригодилось бы честно. Обходи эту мразь! Что? Дай мне хоть одну причину не швырять тебя в лаву. Я же должен был убедиться, что это ты, а не какая-нибудь самозваная рожа. Поверь, здесь хватает подлецов. Мне некогда марать о тебе руки. Исполни уговор или клянусь бородой Дурина. Да, конечно. В знак раскаяния я вдвое увеличу смены и урежу плату работникам. В этом нет необходимости. Знаю, но так они поймут, что я не размяк. Пришел твой час.
Снова угощение. Выйдет ли теперь, как в прошлый раз?
Спасите! Спасите! Ну, держись, погонь! Делай, как я! Thank you.
И снова вор, значит, возможность поживиться. Умри! А ты не...
Нет, нет, ты меня за кого-то принимаешь. У меня немало родни. Ясно. Похоже, у вас тут семейное дело, и ты тоже им занят. Ого! У меня здесь все по-честному. Давай же приступим.
Раздавлю! Ха-ха! Держи! Падай осторожней! Ха-ха! Тебе конец! Сейчас полетишь! Ищешь, что купить? Что ж, давай приступим к делу.
очень жаль, Хьяльмгуннар. Если бы норны не связали мне руки, обещанная победа была бы твоей. Плевать я хотел на то, что тебе жаль! Я лишился жизни и своих земель! И ты разделишь мою участь!
здесь можно свариться заживо. Назад пути нет. Stop it! Thank you.
Вот дерьмо, горячо.